можете привстать, мы дальше будем молиться. Бог написано в Визикеле, вы занять свои места. Не, мы все стоим, и сейчас будет молитва. Искал я у них человека, который поставил бы стену и стал бы предо мной в проломе за сию землю, чтобы я не погубил ее. В том случае, Иезекиил, он пишет в 22 главе, но я не нашел. В том случае Бог не нашел. Он искал человека, который станет в проломе за землю сию. И сегодня Бог ищет людей, кто станет в проломе за землю сию. Мы как церковь, наша задача стать в проломе, в молитвенном проломе за землю сию если конкретно за наш прекрасный город Одессу, за нашу благословенную страну Украину, стать в проломе за землю сию. Мы хотим стать в проломе за нашу землю, молитвы. Не только. Я хочу сегодня молиться. День независимости об Украине. Мы много говорим. Я даже делал вышиванку. Но не об этом идет речь. Проломи. проломе. Я верю, что Наши молитвы, они имеют значение. Скажите, Аминь, на это. Кто бы подумал, что два с половиной года Украина выдержит? Ну, кто подумал бы? Кто мы? Маленький народ. Никто нас не знал. Не самый богатый. Но по милости Божьей мы существуем. И мы отстояли, вот мы стоим, в Одессу они не зашли. Я радуюсь Господу. У меня было откровение. Пока я нахожу в Одессе, они сюда не зайдут. Пока мисс ноги вот мои стоят вот здесь, они сюда не зайдут. И вот да, в то время это было какое-то странное дерзновение, вера. Пока мы здесь находимся, как верующие люди, стоим молитвенно, они сюда не зайдут. И Висай написано, кто слышал такое? кто видел подобное этому? Возникла ли страна в один день? Я перефразирую, или погибла бы в один день? То есть без воли Божьей. Кто слышал такое, чтобы такая маленькая страна выдержала вот эту навалу, только если считать только в металле, они танками могли просто забросать эту всю Украину. Но они не выдержали. Почему? Не потому, что мы такие сильные или такие там талантливые. Вот здесь солдаты находятся, знают, как это... Если не Бог, то, то ничего здесь не было. Скажите аминь на это. Бог сохранил нас. И у меня есть сегодня особо, я молюсь, и вчера молился за Украину. Ибо так говорит Господь. Вот я направлю твоей стране мир, как реку и богатство народов, как разливающиеся потоки для наслаждения вашего. И на руках будут носить вас и на коленях ласкать. Аминь, скажите. Я верю, это пророческое слово. Как утешает кого-либо мать его, так утешу я вас, кто сегодня плачет. Библия говорит, утешу вас, как мать утешает. И вы будете, не просто ласкать, а утешать будут, будете утешены в Иерусалиме, в Одессе, в Украине. Будете утешены. Да, сегодня нам больно. Но будете утешены. И увидите это, и возрадуется сердце ваше, и кости ваши расцветут, как молодая зелень. И откроется рука Господа рабам Его, откроется, то есть Он раскроет благословения свои, Он раскроется нам, Господь, мы увидим своими глазами это. А на врагов своих Он разгневается, аллилуйя. Ибо я знаю деяния их и мысли их. И вот приду собрать все народы языки, и они придут и увидят славу мою. Аллилуйя! Вот такое утешение сегодня хочу прочитать для украинского народа. Такое утешение, утешение хочу прочитать для одесситов, которые молятся, плачут, ждут конца этой, этой беды, которая пришла на нашу землю. Я одно могу, знаю, если до сих пор мы существуем, Значит, до сих пор рука Божия над нами. Скажите «Аминь» на это. Меня это радует. Мы не только должны видеть только негатив, мы должны увидеть это положительное. Если два с половиной года Украина стоит без Бога, это невозможно. Я хочу, чтобы мы сегодня молились с дерзновением за нашу Украину, за наш, за наш город Одессу, славный, который любит Господа, который молится который ждает избавления. Но перед тем, как мы помолимся, я хочу, чтобы мы спели песню, псалом. Я молюсь за Украину. Это моя, моя любимая последнее время песня, псалом. Когда молюсь за Украину, я всегда ее пою. Аллилуйя. Аллилуйя Господь. Аллилуйя.

for you and i'm yah книгу життя нас записал. Господь! Давайте возвысим голос и начнем молиться за Украину. Молиться, чтобы Господь избавил нас от этого. Господь, я прошу Тебя, иви милость свою благодать Украине, Господь! Пусть враги уйдут с нашего территории, Господь! Пусть они не убивают здесь людей! Пусть они не делают зло во имя Твое, Господь! Мы уповаем и доверяем тебе. Господи, помилуй нас. До этого часа мы видели, до этого часа мы видели милость Твою. Как Ты защищал нас, как Ты оберегал нас, особенно наш город, Господь. И до сих пор мы видим эту заботу. Слава Тебе, Господь. Нас не убили, Господь. Нас не уничтожили. Мы существуем по милости Твоей и по Твоей благодати. Господи, мы просим Тебя, яви милость, чтобы эта ситуация, эта проблема, эта война, она закончилась в нашей стране. Господи, во имя Твое, мы верим, что Ты Бог наш, Ты защищающий нас. Аллилуйя, Господь, особая молитва за солдат, особая молитва, Господи, кто воюет, особая молитва за родственников солдат, особая молитва, Господи, за тех людей, которые принимают решения. Дай милость и расположение. Дай правильное решение принять. А враг, Господи, пусть он бежит, пусть его мысли, пусть его планы будут скованы, чтобы они не знали, что делать. Господи, во имя Твое, пусть страх от Тебя будет на их, Господь. Пусть они боятся, пусть, Господи, они убегают, во имя Твое. Мы верим в это, Господь, и мы молимся за те, об этом. Господи, а те люди, которые испытали боль и страдания из-за этой войны, Господь, утешь. Я знаю, что многие в этой церкви плачут. Многие люди страдают, Господь. О близких, родных, о друз друзьях. Господи, а во имя Твое. Утеши этих людей. Во имя Твое, Господь. Потому что мы жалкие утешители. Мы не знаем, как правильно говорить. Мы не знаем, как правильно, что правильно делать. Но я знаю, Господь, что Ты утешитель наш. Утешь, Господи, каждого страдающего человека. Сирот, вдов. Те, которые пострадали от насилия этой войны, те, которые по потеряли дома, потеряли круг друзей, которые остались одни во имя Твое Господь. Господи, Ты знаешь эту боль, Ты знаешь каждую судьбу. Преклони сегодня уко свое и услышь каждого, который плачет при тобой, который сегодня страдает, ищет лица от Тебя, который не знает, что делать дальше все планы будущего разбиты. Во имя Твое, Господь, дай будущность, дай надежду, дай желание жить, Господь. Во имя Твое. Аллилуйя, Господь. Утешь и вытри эти слезы во имя Твое. Мы верим в Тебя, Господь. Ты Бог наш. И мы сегодня уповаем на Тебя. Мы к Тебе обращаемся. Тебе за все слава во веки. Аминь. Аминь. Слава Господу. Церковь – это такой оазис, где мы должны получать мир и покой от Господа. Давайте мы вот так друг к другу повернемся и дадим надежду друг другу. Что-то доброе скажите, уповай на Господа, люби Бога, служи Господу. Аллилуйя.